сегодня продолжение моей поэмы «Он пел как ангел» в память о великом шансонье Аркадии Кобякове. Сегодня глава 11. «Тоску свою я переплавил в песни». Лагерь южный, ты стал мне, как Пушкину, болдинская осень. Я развивался в твоей глубине и находил ответы на многие вопросы. Я научился тоску в песни переплавлять, а тоски здесь выше крыши. И в своих песнях надежду давать тем, кто забился в темноту своих хижин. Я научился лагерной жизни грязь душой перерабатывать в теплоту, чтобы поддерживать жизнью связь, чтоб не улетело все в пустоту. И песен много наплавил я здесь, отсюда полетели мои журавли, и мраку и холоду не дал в душу залезть. И здесь я написал, а ты сиди, и сердце крик, как Бога весть пришла в таинственной ночи. И арестантская душа поддерживала честь, когда была в немоготу, хоть кричи, а над лагерем ночь мне песни шептала, что пролетают года, и все пройдет, и я стану ветром, но не все пропало. И пусть не остановить время, но душа еще живет. Бывало, вороны кружили над головой, напоминая, что тебя больше нет. Но знай, бабушка-матушка, сегодня я другой и сохранил в душе твой свет. Благодарю.